Ребят, всем привет! Решил снять короткое буквально видео, чтобы рассказать, что купить в абстракте, зачем покупать в абстракте, что такое абстракт и так далее. Очень буквально коротко. Давайте начнем с самого начала. Вообще, что такое абстракт и зачем здесь нужно что-то купить? Абстракт это что у нас? Это у нас L2 на эфире. От кого? От нашей любимой монетки Pengu, Pudgy Penguins. То есть все, я думаю, большинство, скажем так, знают, что это за монета. Это та монета, которая нашумела почти год назад, там, в конце прошлого года у нас, когда раздался сумасшедший дроп. То есть сейчас торгуется на маркеткапе 2 миллиона. Это был сумасшедший дроп. Тогда раздали на их NFT-шки, которые вот эти Pudgy Penguins, Lil Pudges раздали на юзеров активных в эфире, в Solana и так далее, так далее. То есть был сумасшедший хайп на эту тему. То есть это ребята, которые умеют строить. Это они уже доказали своими проектами в долгу. Это Pudgy Penguins, это Lil Pudgy, у них еще там еще одно NFT там с удочкой связанное и так далее. Это с токеном Pengu. То есть мы видим, что ребята, да, тут была укатка, но ребята у нас и началась, скажем так, такая фаза в рынке, когда много чего упало, плюс дроп все стакане. Ну, все, я думаю, и так все понимают. Как бы, а сейчас мы видим, уже вернулись, и условно, кто халдил, не прогадал, скажем так. То есть глобально команда, которая с этим состоит, это Иглу это Луканец, это Пенгу, это Паджи и так далее. То есть они стоят за абстрактом, они его строят. То есть ребята доказали, что они умеют билдить нормально проекты. То есть вероятность, что с абстракта тоже что-то получится, очень крайне высока, скажем так, крайне высокая. Поэтому люди задаются и вопросами, что можно тут прикупить, на чем можно заработать. То есть сеть новая, у сети есть потенциал, скажем так, то есть мы видели, что было уже с токенами Бейза, когда они все были early, потом они все заработали, когда Бейз начал хайпить и так далее, с другими сетями. Тут очень много разных потенциалов, которые могут быть, из-за чего все пойдет рост, скажем так. Это может быть листинги на биржах, про которые Луканец говорил, это может быть объявление инвестиций, про которые тоже Луканец говорил, что вот оно будет условно, и объявят, и все может полететь. То есть это может быть само ТГЕ случится, и так далее, из-за этого мы тоже можем полететь, и так далее, и так далее. Короче, много чего, из-за чего монеты могут, скажем так, полететь. Плюс также за холд этих всех монет вы получаете экспу в абстракте, экспа в абстракте равно дроп АБС токена абстракта. То есть я думаю, это все объяснять не надо. Опять же, для тех, кто не сильно в курсе про абстракт, про токены экосистемы и так далее, вы можете перейти в ссылке в описании в мой чат. Там там вы зайдете в канал, запиненный есть чат, перейдете в него, там ребята, мы с ребятами общаемся, я вам могу подсказать, ребята вам подскажут тоже давно, кто здесь уже сидит с самого начала, условно, кто все знает и так далее. Плюс можете прийти на стрим, задать вопросы. Я более детально это все расскажу. Сейчас не буду на это много времени тратить. Все, давайте перейдем к тому, что же стоит купить. Что же стоит купить в абстракте? Я разбил бы монеты на тиры, но перед тем, как мы перейдем к тирам этих всех монеток, я бы хотел рассказать, что покупать я советую только по DCA или по какой-то схеме. Сейчас я вам все объясню. Давайте на примере, да, Апстера это посмотрим, например. Что я имею в виду? DCA, это, как вы знаете, это когда вы выделяете какую-то сумму денег и условно частями покупаете там раз в неделю или какой-то промежуток времени на определенную сумму и без разницы по какой капе. Я бы советовал чуть по-другому это все делать. Смотрите, допустим, если вы хотите купить условный Апстер на 1000 баксов, то купили сейчас там на бакса 300-400, по капе 20 миллионов, вот 19 чем-то в данный момент находится эта капа. Если Апстер упадет и так далее, то еще докупили там на какую-то часть, еще наполовину условно, на 15 миллионах. Если он упадет на 10, то еще докупили. То есть почему еще глобально все это выгодно покупать? Потому что, как я и сказал, что много может быть каких-то объявлений, которые могут, из-за чего вся цена пойдет вверх, условно придут новые люди. Плюс, опять же, если начнется медвежка, о которой все сейчас говорят, абстракт уже, мы видели все сообщения от Фина, что у них есть запас, скажем так, на медвежку, как держать цену. Опять же, если будет медвежка, оно все равно все как бы на фоне обвалится, но не так сильно, как цену будет держать, я думаю, 100%. То есть для этого вы оставляете какие-то свои USDC на откуп, вдруг что. Не берете частями, условно. Вот, давайте теперь переходить. Что же нам надо покупать? Что же я советую? Топ-1 тир. Это Апстер. Я думаю,
Объяснять это не надо, очень вкратце объясню, почему Апстер. Это главный маскот у нас абстракта. Если полетит, то полетит Апстер самый первый, условно, скажем так. Это первый претендент на листинги, на биржах и так далее, и так далее. Его суют везде, вы видели сами в токене 2049, как танцевал Апстер рядом с Пенгу у нас токеном и так далее. Ну, короче, очень много нюансов. Как бы главный маскот, самый вирусный, уже временем проверенный, скажем так. Видите сами график и так далее. Да, сейчас коррекция на новостях, вот тут мы улетели, сейчас люди много ушло, но это, опять же, это все временно, сейчас приходит DeFi и так далее. То есть я советую покупать Апстер. Тут давайте так, про шансы. 80/20 я даю. 80 на успех, 20, как бы никогда нельзя быть уверенным, ребят, все может произойти. 20% оставляй на неудачу. Опять же, покупайте просто Апстер, это топ-1 тир. Можете дальше видео не смотреть, я думаю, вы тут не пригадаете. Дальше видео уже для тех, кто хочет чуть-чуть рискнуть, там будут меньше шансы на успех и так далее. Апстер это для меня потенциально 100 миллионник, может и выше и так далее. Поэтому можете уже дальше видео не смотреть, просто брать Апстер, набирать и все. Но мы продолжаем дальше. Для тех, кто хочет дальше послушать, что еще можно прикупить и так далее. Топ-2 тир. В топ-2 тир я бы добавил две монеточки, про которые у нас говорил сам Луканет, сам фаундер. То есть мы открываем вот это интервью. Сейчас чуть-чуть быстренько я тут включу вам. Вот так. Right there on abstract. Anything in there I need to be buying today? Huge supporter of Короче, здесь вот человечек у него спрашивает, что он посоветовал купить в абстракте. И он советует Нут-Нут, Апстер и Биг. То есть, что это означает? Я думаю, что они имеют плотное отношение абстракт с этим монетам, он бы просто так про них не говорил. То есть, там, либо часть суплая контролируется, либо на полном коннекте с командами, либо и то, и то. То есть, эти монеты мало, вероятно, обречены на скам. Поэтому в топ-2 тир я заношу, ну, Апстер у нас уже и так, топ-1 тир, и я заношу Нут-Нут и Биг. Давайте мы даже посмотрим их на графике. Вот мы открываем Нут. У Нута была, да, печальная ситуация, очень сильно он расхайпился, там группа людей, скажем так, выкупила большой суплай, потом они, ну, заработали, условно, нагнали хайп, слили, сейчас уже почти все вышли, то есть мы вернулись к этим значениям. Нут это та же монета, которой можно у нас донатить стримерам, кто не знает, вот сейчас покажу вам. Допустим, заход, вот, Сентип, мы видим, что Нут первая, это была монета, которую добавили, которую можно донатить, потом появился только Апстер, то есть это условно легит монета, которая уже достаточно хорошо скорректировалась, руки те, которые просто там манипулятивно заходили, пампили, скажем так, через свои сообщества, они уже вышли. То есть, как будто здесь вот риск-ревард в топ-2 тира, я бы сказал, 70/30, 70 на успех. Это Нут-Нут, я уже сказал. Дальше, вторая монета в топ-2 тире, которая тоже 70/30 шанс, это биткоин, это у нас облачный майнинг. Такая хайповая идея, да, мы видели вот здесь вот ситуацию, когда распампили биткоин, он привел очень много людей, на фоне этой пирамиды привело, типа это как биткоин, только биткоин майнишь, не надо там мощные там заводы строить какие-то, чтобы майнить биткоин, а тут в биткоине ты просто покупаешь майнеры и так далее, облачный, я же говорю, майнинг. Тут произошло то, что очень много намайнили и типа начали сливать, но это как бы обычно, уже там майнится копеечки, ребят, то есть оно уже давление на стакан такого нету, тем более еще есть такой вот инсайдик, что человечек с команды Абстракта зашел в команду Бигу, там помимо борта, там взяли его CTO над биткоином, там взял его борт Илон Маск и Джерри, если не ошибаюсь, и параллельно с ними еще зашел человечек с Абстракта, который ему помогает, то есть поэтому это тоже потенциальный листинг на биржах, и потенциальный рост на новостях. Как бы мы уже видели, что он умеет реагировать и так далее. Все, тут 70/30, второй тир я вам рассказал. Дальше про монеты, которые более рисковые, я бы сказал 60/40 на успех. Это кто хочет еще больше рискнуть. Здесь для этого, чтобы посмотреть, мы просто открываем, что покупал Луканет, и смотрим более-менее такие вот монеты. Это в абстракте можно все проверить, посмотреть. Транзакция, история. И мы увидим, что он покупал, то есть немного легита он добавляет этим самым этим монетам. Да, мы видели, там он покупал Апстер, это мы уже общались, тут был у нас, ну и Нут мы уже обсуждали. Редсбо он брал, Альфу он брал Циклопа, он брал Бандита, он брал Года, он еще у нас был Гринд, и что-то там еще он брал, я не буду сейчас это все искать. Такие монеты, то есть вы можете просто зайти брать вот эти вот монеты, если вы хотите рискнуть, скажем так, да, там потенциал на их побольше, но и там что-то из этого, я думаю, по-любому соскамится. Какой-то легит он ему, конечно, дает, но не до конца. То есть туда мы еще добавим Гуннер, да, с вами. Что еще мы можем туда добавить? Поле, да.
и так далее. Google, можете это все смотреть, и те монеты, которые он покупал, и вот эти топовые, которые временем проверены, где у которых есть уже комьюнити, есть киты, которые их держат, откуповывать, скажем так, их тоже частями, опять же. Аккуратно, по DCA набираете, вдруг какие-то у нас еще более негативные новости. Опять же, мы уже достаточно хорошо скорректировались, но все может быть, вы сами это понимаете. Тут ставлю 60 на 40. Все, про это мы поговорили. И теперь остался еще тир 4 у нас, тир 4 монеточки. Тир 4 монетки, я бы сказал, это какие-то лоу-каповые, которые там, кто хочет попробовать, условно, но это уже больше похоже на казино. И здесь нужен определенный, ребята, ресерч. Так я сходу вам не скажу, вы должны сами. Я даже не буду на себя брать ответственность, вы сами делаете какой-то анализ, смотрите, это лоу-кап монеты. Конечно, кто что-то из этого сможет стать гемом, вы поймаете свои там 30 иксов и так далее, но большинство из этого соскамится, поэтому очень аккуратно вы там можете посмотреть, там, что у нас здесь SMP, тут PUB, Dark Pengu, Predict, Invest, Fake, Biri, Pico и так далее. Это я просто перечисляю, какие есть монеты. Я бы не советовал здесь играться, ребят. Я бы вообще советовал бы там только Upstar и там пару монет там из топ-2, топ-2, топ-3 набирать. Топ-4 я бы вообще не советовал бы вам лезть. Либо очень аккуратно под быстрый флип, знаете, когда вы знаете какую-то новость, если там вы сидите с нами, когда мы заходим в какие-то монетки, быстро там новость отыграла, слили, все, пошли дальше. Если же вы не готовы сидеть сутками за этим мониторить, то я бы не советовал. Если вы хотите просто холдить, я бы тир 4, ну только под свой страх и риск. Ребят, если вы согласны, надо это рисковать, что что-то у вас стрельнет, понятно, большинство у вас соскамится, что-то стрельнет, перебьет, тогда берите. В принципе, все. Тиры я расписал, вам примерно рассказал, как действовать. Я бы акцентировал внимание на Апстере больше всего. Апстер, как бы это самый главный проект, то есть не забывайте о нем. Многие хотят за погони за быстрыми иксами, берут более мелкокаповые проекты, сливают свой депозит, а Апстер, как бы видим, условно нормально держится, вернулись с этим значением после этого пампа. Я думаю, это не конец, приход DeFi, новости, это все оживит и так далее, и так далее, так далее. Так что, ребят, подписывайтесь на мой канал в YouTube, ставьте лайки, пишите в комментариях, что вы думаете, приходите на стримы, мы более подробно это все обсудим. Сейчас я более так быстренько прошелся, чтобы кратко у вас видео такое было понимание какое-нибудь минимальное, условно. Приходите в чат наш тоже, у людей поспрашивайте мнение, ну и вам будет так намного легче. В комьюнити все-таки легче разбираться, чем самому. Все, всех обнял, ребят, всем удачи, думаю, у вас все получится. Давайте, ребят.